Уважаемые коллеги, рад приветствовать всех участников нашей встречи. Присоединяюсь к словам моих уважаемых коллег и выражаю признательность президенту Кыргызстана Садыр Нуркожаевичу за теплый прием и прекрасную организацию нашего саммита. Также приветствую уважаемого Сердара Гурбангулиевича, который впервые принимает участие в консультативной встрече. Как неоднократно сегодня отмечалось, благодаря налаженному диалогу в этом формате нам удалось укрепить отношения дружбы и добрососедства, создать в регионе совершенно новую атмосферу конструктивного сотрудничества. Мы последовательно решаем непростые задачи обеспечения безопасности и стабильности, устойчивого социально-экономического развития Центральной Азии. На этом пути было устранено множество барьеров, созданы условия для свободного перемещения наших граждан, активных культурных и туристических обменов. Сформирована благоприятная среда, которая способствует росту взаимной торговли и инвестиций. Только за последние 5 лет объем внутрирегионального товарооборота увеличился 2 раза. Мы также приступили к реализации совместных проектов промышленной кооперации. Создаем эффективные цепочки добавленной стоимости. Развиваем транспортную и энергетическую инфраструктуру. Самое важное, все эти положительные изменения чувствуют наши братские народы. Уважаемые коллеги, согласен с прозвучавшими здесь оценками сложной ситуации в мире, которая непосредственно влияет и на наш регион. Наблюдается стремительная трансформация международного порядка с трудно прогнозируемыми последствиями. Мы становимся свидетелями растущего дефицита диалога и доверия на глобальном уровне. В результате усиления кризисных явлений в мировой экономике наши страны сталкиваются с проблемами разрыва традиционных логистических цепочек. Растет импорт инфляции, многократно повысились риски продовольственной и энергетической безопасности. В этих условиях еще больше возрастает востребованность координации и повышения эффективности многостороннего сотрудничества в рамках формата консультативных встреч. Подчеркну, что мир, стабильность и благополучие всего региона зависят от нашей сплоченности, готовности принимать решительные меры по защите общих интересов Центральной Азии. Уважаемые главы государства, в целях дальнейшего укрепления многоплановых отношений и развития практического регионального взаимодействия считаем целесообразным сфокусировать наши общие усилия на углублении партнерства в следующих ключевых измерениях. Первое – это экономическое измерение. Анализ показывает, что, несмотря на положительную динамику, потенциал торгово-экономического сотрудничества наших стран все еще остается нераскрытым. Сегодня нам внутрирегиональные торговли приходится по разным оценкам от 5 до 10% от общего товарооборота стран региона. В этой связи мы предлагаем активно внедрять новые формы и механизмы стимулирования взаимной торговли. Речь идет о создании системы зон приграничной торговли с унифицированными правилами, упрощенного процедурами поставок товаров. Здесь важно понимание и поддержка усилий по замещению дорогостоящего и не всегда качественного импорта из третьих стран продукции наших производителей. Другой важной задачей является продвижение совместных проектов промышленной кооперации. Наши бизнес-круги заинтересованы в создании производств, используя конкурентные преимущества и фактор взаимной дополняемости экономик стран региона.
В этой связи важно выработать общие подходы к формированию центральноазиатского пространства промышленной локализации и импортозамещения на основе национальных программ индустриального развития. Особое внимание предлагаю уделить вопросам цифровизации отраслей экономики, что позволит снизить себестоимость и обеспечить конкурентоспособность продукции. В целях дальнейшего развития торгово-экономических связей предлагаем также шире использовать потенциал прямого межрегионального взаимодействия и запустить ежегодный форум регионов Центральной Азии.